Всем привет! В общем, сегодня приехали на рыбалку с небольшой компанией в 3 человека. В общем, уехали далеко от города, в такие места непролазные, довольно-таки. Здесь такой интересный берег. Взяли лодку, парни сейчас уплыли искать жереха ловить. А я сегодня, в принципе, подготовился и на сазана. Ну и также буду по берегу пробовать ходить жереха ловить. Сейчас буду собирать закидушки. В общем, кукурузу сварил. Но это самое начало, в общем, такой рыбалки сазановой. Не знаю, в этих местах именно он есть или нет. Пока это неизвестно. Будем пробовать, что сказать. Закормлю, закину, а там видно будет. В общем, а так спиннинг, жерех. В общем, основная цель сегодняшней рыбалки. Посмотрим, что из этого получится. Всем приятного просмотра. Надеюсь, клев будет. Ну, парни точно что-то поймают, я в этом уверен. Потому что на лодке как бы есть шанс найти какое-то место интересное с жерехом. Ну, а я, в общем, решил такой первый выезд сделать именно по сазану. Проверить. Вот здесь, в принципе, место такое нормальное. Посмотрим, в общем. Еще пройдусь по берегу, конечно, и вверх, и вниз. Везде поброжу. Может быть, найду что-то прям такое нормальное место. Там тоже пару закидушек воткну. А так вот здесь, наверное, сейчас поставлю. И закормлю хорошо. Все, поехали. Подумал, в общем, что на сазана уже буду завтра расставляться. Сегодня, блин, уже вечереет. Сейчас думаю, попробую жереха здесь прям с берега половить. Пройдусь вон туда до коряжек. Тоже попробую. Посмотрим, может быть, с берега здесь где-то будет брать. Как раз сейчас вечереет. Думаю, можно будет кого-нибудь поймать. Зайчик. Готовим зайчика. А где ты взял зайчика? Это баканас, это копчегай. А что он на утку похож? Кряк. Нет, это кряк. Ну я думаю, что-то на утку похож Да, зайчик. это она и есть. Нет, вот это зайчик, то кряковая утка весна. Великий охотник. Это вот тоже кряковая утка. Это самец большой, это вот зайчик. Сколько их там? Один заяц и один этот кряков. На 2 казана получится. А это что такое? Это заяц, хвост. Это хвост зайца? Да. А вот она утка. Угу. Это кряк. Это весенний, это заяц зимний. Ага. Что, думаешь, в одном казане мы это все потушим? Конечно, еще картошечки кинем туда. Ляшечка, зайчик. Ой-ой-ой. Талай. Заяц, талай. Заяц и утка в одном казане. Я такое первый раз вижу. Причем с разных, в расстоянии в 250 километров друг от друга они были. А теперь вместе. Соединились. Да. В одном казане. Так, кто-то клюнул. Блин, мелкий. Вы плавали сколько километров? А мы вообще не плавали. Да. А я стоял на месте и поймал жереха. Мы только на воду лодку
Да, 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 да. Маленький. Да, маленький там вообще. Грамм 700, наверное. Вот здесь прям под берегом и клюнул. Кинули меня здесь одного. Зря я этого жереха поймал. Придется теперь за всем этим следить здесь. Здесь все готовится. Все, в общем, 2 снасти я вот такие поставил. Это все, что сегодня я расставил в этом месте. Пока вообще ничего не использовал. Здесь, оказывается, мелко. Я попробовал здесь покидать спиннинг. Ратлины, силиконки здесь, оказывается, очень мелко. Ну и плюс коряк очень много на дне. Поэтому как бы смысла нет. Вот перешел поэтому на такие снасти. Чисто на поставухе. Посмотрим. Завтра вообще план другой. Завтра я уже даже с берега отсюда наметил на том берегу пару мест интересных, куда я буду расставлять закидушки, на сазана закармливать. Кукуруза у меня уже сваренная, все готово. В общем, пока вот такой план. Ну а сегодня пока вот, если что клюнет, клюнет, нет, нет, вот на эти вот поставухи. Ну чё, сколько поймали? 5? Да, Ну и то нормально. но мы выпустили все. А, вон оно что. Это да. Вон в той синей сумочке пустота, да? Да, Понял. Понял. Спасибо. ты же сам говорил, выпускай. Да, да, да. Так и было. Ты сказал, завтра поймаем всех. Завтра поймаем. О, утро холодно, капец. Блин, мне навернуться бы. Блин, ничего себе, удочка аж нахрустит. Да, маленький. Ой. Вообще мелочь. Ой, шершавый. Ух. Да, холодно с утра. О, мелочь. Все, ушел. Посмотрим, может, кто и крупнее поймается. Не, ты. А, вот. Не люблю вот эти Какие? задние. Я наоборот люблю с задним фрикционом, удобнее. Пять мало. Ну, 10 ладно. 25. Оп.
положил. Ну все, несколько закидушек поставил. Без рыбы не возвращайтесь. Стараемся. А то уже 3 раза без рыбы возвращаетесь. Короче, даю расклад. Здесь мы второй день находимся. Все, что я поймал, это вот 2 рыбы. Именно на поставушке 2 жереха клюнули мелкие. И все, тишина. Ребята катались, в общем, весь день сегодня. Объездили всю речку, вверх-вниз, везде были. По итогу нифига ни одной поклевки. Рыба молчит почему-то. Непонятно почему. Я вообще думал походить по берегу, половить. Ну, туда-сюда просто. Здесь кушары везде по берегу. Но, блин, утром, когда вышел, офигел, все в клещах, все ветки в клещах. И что-то, блин, сразу перехотелось. Я вот сейчас-то иду, вот здесь вот и тоже, блин, смотрю постоянно. Потому что, ну, просто немерено клещей. Коровы здесь ходят. Так что здесь особо такого берега нет, чтобы просто походить, половить. Сейчас вот пошел на вечерочку, пройдусь, попробую. Потом, может быть, еще на лодке чуть катнемся. Попробуем. Кто его знает. Хороший, да, по-моему? Что-то ты так тянешь прям. Что-то непонятно. Может, коряга все-таки? Не-не-не. Рыба. Рыба. Забагрил, думаешь? Запагнул. Ага, что-то, видишь, бок идет, как будто бы забагрен. Нет, нормально. Вон там берег валится. О, видишь, наконец-то, блин. Первого. О, нифига, прикинь, у меня на стоячку удар. Я даже не это, ну, проводку не начал еще. Тонуть начала, короче, удар. Миллион километров, блин. Да. О, начало положено твоей рыбалке. Моей я еще вчера положил начало. Но у меня такие же были, прям один в один там. Мне надо ратлин ставить. Сейчас еще попробую. Видел сразу после падения? Сразу удара. Я не понял даже, отвечаю. Я привык его по-другому ловить. А здесь она упала, и он бах. Я же вот говорю, прям под кустом. Видел, куда я бросил? Я тебе вот про это и говорил. Что вот он там стоит. Ай, красавец. Так, тебе же жерех нужен? Да. Грише нужен. Не особо нужен.
Где там сумарь? О, смотри, как взял, блин. Ой, шершавый какой, ё-моё. Шершавый? Капец шершавый. Эй, еще дальше запихал. Ё-моё. За что он держится, что-то понять не могу. Да, шершавый. Ты спёр. Есть. Да ладно. Да. О, пошла жаришка. Тварь. Это вообще мелко. Угу. Ну, есть. Так, рыбу мне не шугайте. Так, вот. Видишь, а я говорил, что он под берегом стоит. Что-то он опечаленный, не вдуплился. Задумался. Блин. О. Есть. Есть? Да. Смотри, мелочь какая. Ну, совсем мелко. Блин. Где там твои пассатижики? Да, я цеплю его аккуратно, чтобы второй крючок не поймать. Вон за то дерево швыряй, пока не ушли. Нифига он проглотил, смотри. Ё-моё, ну ты жадный. Смотри, с икрой. Хоть и мелкий. Его надо отпускать. Ну смотри, в нем икры там, правда, мало. А он не шершавый. Или это только самцы шершавые? Нет, почему? Ну вот видишь, он с икрой, но не шершавый почему-то. Так, ну здесь уже... А, ну вон деревья пошли. Зацеп? А интересная, да, рыбалка? Вот так вот из-под деревьев вытаскивать жереха. Прикольно. Мне даже нравится. Угу. Я его даже разогнул. А, ну у меня маленький вертлюжок, поэтому. Опять мелкий. Мелочь.
О, видел? Ты видел это? Утро, мороз, капец. Не знаю, пока холодно, пройдусь, пока клещи не повылазили на ветке. Попробую жереха с берега половить. А здесь что, пробовали? Здесь пробовали? Пробуй. Блин, что, отрывать нет? Ой, сейчас рядом, да? Да. Стоять. Не открывай. Есть? Ух ты, блин. Ничего себе, слушай. Под корягу, что ли, зашел? О, крупняк пошел. Красноперый. Вот это уже другой, да, разговор? Да, нормально. Хороший. Сфоток не забудь. Ты же хотел. А, кстати. Что больше дышит? Ну они все еще живые. Ну все, в общем, отрыбачились. Уже домой собрались, едем. Скоро дождь начнется. Наверное, даже сильный. Уже по чуть-чуть покапывал. Короче, половили рыбы. Да, сазан и все такое пока не клюет. Ну, по крайней мере, здесь. Но я и мест здесь таких не нашел нормальных. Были нормальные места, но это надо было далеко куда-то на лодке уплывать, ставить закидушки. Тоже не хотел где-то далеко ставить, потом к ним каждый раз плавать, поэтому поставили там напротив. Ну, ни одной поклевки не было, пока такой сазанячий. Ну и жерех тоже не крупный, но правда ловится нет-нет. Сутки не клевал вообще, и потом вот только вчера к вечеру начал поклевывать. Ну нормально, в общем, и то нормально половили. Все, едем домой, в общем. Давайте, всем пока. Скоро отправимся в следующее место на рыбалку. Задумки есть, все увидите.
Давайте, пока-пока.